Правда много. Вау, да. Вообще. Сейчас буду собирать. Бордовая. Она это переспевшая здесь даже. Ага. Вероятно. Мы в столовую зашли с папой. Говорим, воскресенье. Ой, что-то народу нет. И говорю, сейчас люди пойдут. Люди как хлынули после нас. А, да, со мной были. С тобой? Да, у меня все так, как я хочу, так и будет. Как я сказала, значит, так и будет. Да-да-да.